Здорово. Привет. Вы откуда, ребята? А вы откуда, если не секрет? Мы из Владивостока. Я из Украины, Херсонская область. Вам сколько лет? Нам девятнадцать. А ну, совершеннолетние. Можно пообщаться. Я с, просто с малолетними не очень люблю, неинтересно. интересно. Mm -hmm. О чем хотите поговорить? Ну не знаю, вы о чем общаетесь здесь? Какие у вас темы интересны? А мы о всем, о чем предлагают, а то мы общаемся. Война, политика, общаетесь? Да, да, вполне себе. У вас кажется, есть какие-то вопросы или вам все понятно в этой войне? Ну, нет, в этой войне. Вот, я сам что-то понятно вопросы. К вам ну, не война, не знаю, я война. имею в виду война, война Украина-Россия. Россия вторглась, и идет боевые действия, и так далее. Все понятно или не что-то может не понятно? Потому что я много чего не понимаю. Нет, смотрите, у меня есть свое понятие войны, но, возможно, у вас есть свое, в этом и проблема. Да, вот, давайте разберем. Думаю... Давайте разберем. Хорошо. Но смотрите, как я считаю, ну я свое мне расскажу. Вот то, что ну Россия начала специальную военную операцию. Ну для нас это специальная военная операция, для вас полномасштабная война. Почему? Почему у вас война называется специальной военной операцией? Почему так? А, потому что юридически у нас, если объявить войну, то должны произойти. Нужно сделать некие вещи. То есть там экономику перевести на военные, Ну то есть, ну, официально. У да? вас экономика и поэтому... так переведена на военный рейс. Итак. Нет, у нас только 6% ВВП задействовано. Не, не у вас поэтому 40% бюджета вашего уходит на войну. Что еще раз? 40% вашего бюджета уходит на войну. Бюджета ВВП. Я говорю про это разные вещи. 45% бюджета это нормально. Типа, 6% ВВП — это не военные рельсы. А сколько, а, сколько это военные рельсы? Война? А сколько это военные рельсы? Что рейсы? еще? Сколько это военные рельсы? А, я сейчас... Если от ВВП брать, то 40-45% от всего валового продукта. Это 40... военные рельсы. А, то есть 45% — это будут уже военные рельсы? 40-45 это от ВВП именно, не от бюджета. ВВ... Бюджет и ВВП это разные вещи. Кто вам, так... это Кто вам такой вот? Почему у вас так сформировалось мнение о том, что так тогда это будет война? А, нет, в смысле, война будет не от того, что бюджет, война это что-то другое. Военный рельс, экономика. Почему от 40-45? Потому что когда на военный рельсе, это значит, что основная масса экономики задействована в войне. Так ведь, так ведь? Вот. Когда 6% ВВП, это значит, что ну, не, совсем незначительная часть экономики задействована на войне. Вот мое мнение такого. 7,1 ВВП Россия тратит на войну. Что еще раз? 7,1 Россия тратит на войну. Ну, на 1,1% ошибся, извините. Семь и восемь. 7-8% ВВП. А так вы только что 7-1 говорили. Ну, пишут эксперты, этот... разные эксперты по-разному пишут. У вас же все информации тоже не будут показывать, сколько кто тратит. Ну, от 7 до 8 мы сойдемся на этом, так ведь? От 7 до 8, да. Да, ну, то есть, ну, я почти его угадал. Ну, чуть-чуть ошибся, Но. да. Ну, то, есть... То, есть, то есть, вы не можете объявить войну, потому что надо будет 45% ВВП. Вы себе представляете, ну, это да. сколько, Ну, Но... да тратить на войну. Ну там другие вещи нужны. Ну, я, я общем говорю, то, что это юридически в России, если ты объявляешь войну, у вас нет юридического, у вас нету юридического термина, термина СВО. У вас нет такого, у вас нету юридического термина СВО. У вас такого термина нет в Ну да. Нет, у нас юридически у нас не закреплен. Юридического такого термина нет. Поэтому назвать это войной СВО тоже нельзя. СВО может длиться Но 4 года? Путин... Можно. Нам не, не Израиль, Израиль проводил, Слава Израиль не проводил специальную... Дякую. Израиль проводил специальную военную операцию в Иране. Она длилась сколько там? Неделю? Неделя? Ну, да, а это специальная что? военная операция. Да. Специальная военная операция, Путин сам вначале говорил, это когда задействован какой-то специальный контингент. Специально обученные люди, он обещал женщины, матери, жены, дочери. Он поздравлял с 8 марта и говорил, в специальной военной операции участвуют только специально обученные люди. А сейчас идет полным ходом набор людей из тюрем, полный набор людей из России, ну вообще граждан, у которых там долги, наркоманы какие-то, пропойцы, бухари. Потом полный набор иностранных граждан с разных стран, с той же Африки, с Непала. То есть что это за специальная военная операция? Специальная военная ну, операция, бы... в которой участвует другая армия э -э другого государства, я имею в виду Северную Корею. Это специальная военная операция? Почему бы а что... это? Почему Путин а сам называет это? Путин сам называет это войной, а граждане до сих пор боятся? Нет, я не боюсь, это война, это, э -э, это война, но СВО просто в российском контингенте, ну, в России принято называть СВО, потому что для нас это где-то на задворке. Это новояз, это, это новояз завода. у вас, это новояз в России. Да? Новояз. Что еще? Раз? Новояз, это вот когда... Война, да. Да, на, на... Новояз, О, у что? вас заменяют а, реальность, вот как называют, вот взрыв, произошел взрыв, у вас называют хлопок. Это новояз, чтобы людям ментально да, легче ощущалась новость. Вот пишут в новостях, в Волгограде произошел хлопок. И упал, и упал беспилотник. Обломки беспилотника упали там на какое-то предприятие. Произошло возгорание. А должны были написать, происходили взрывы, были взрывы, прилетел, атаковал беспилотник и начался пожар. Не возгорание. Возгорание это когда маленькое чуть-чуть начинается. Хлопок это Нет, когда чуть-чуть хлопнет. Хлоп? А взрыв это уже другой. Что прилетел, он это пишет. Есть да, они пишут. Ну источников. что, вы смотрите, Канашенков у вас раньше был, сейчас у вас вместо него кто-то другой читает вот эти все сводки и так дальше. Новости пишут ваши телеграм-каналы о том, куда что прилетает, не прилетает. Все пишут про осколки, обломки какие-то. Никто не пишет, что дрон, дрон а, а, поразил там нефтеперерабатывающий завод. Какую-то. А, если базу... дадите две минуты, я по линии, еще найду новости, покажу вам. Ну, можете сказать. Мне... Я же не отрицаю, что у вас не пишут про взрывы тоже. Я говорю о том, что у вас существует навояз. И СВО это тот той же мере новояз. А что, по-твоему, значит война? Ой, ну война это Смотри, боевые действия двух армий, где задействованы армии. Ну, я да. коряво говорю, ну, Потому что это так и есть. Боевые, я... боевые, да, боевые действия между двумя армиями, двумя странами, двумя нет, образованиями. Значит, не, не отрицаешь, что это война. Но у нас называют СВО это. Ну, я не понимаю, что у вас а такое. А почему означает, ты называешь например, потому, это СВО тогда, если ты знаешь, что это война? Потому да, что мне комфортно так говорить. СВО война. Да меня ну, нет разницы, понимаете? Мы же говорим про одно и то же, вы понимаете, про что я говорю. Нет, мне просто, СВО, я не хочу война, понять нет. психологию твою, я хочу понять психологию россиян. Почему проще говорить СВО? Три буквы. Война. Б О Е. Война проще выговаривается, чем СВО. Да не СВО мне комфортно говорить. Да нет, смотрите, говорят, потому что так говорят, пишут новостях, и ты просто привыкаешь к этому и говоришь. Ага, просто привычка у тебя. Это просто привычка, но сам ты понимаешь, что это война. Да. Все. Израиль тоже воюет. Все, скажи мне, пожалуйста, как ты думаешь, почему Россия напала на Украину? Какие реально цели российские? Вот реально, на твое мнение, не то, что говорят по телевизору новости или так далее, а из того всего, что ты знаешь, какая цель? И какая цель именно нападения на Украину 20, 24 февраля? 24 февраля цель была, ну, как минимум, забрать Донбасс, поставить под, под контрольное руководство Украины. Ну, под контрольное России, руководство Украины, как минимум, мне кажется. Угу. Так. Ну, так, это мое мнение. Населения защита населения Донбасса. Вот, но вы хотите сказать, ну, аргумент ваш, то что ничего пока что из этого не сделано, да? что защита населения Донбасса меня цепляет. Вы считаете, что вы защищаете население Донбасса? Ну, не знаю, я не разбираюсь в этом. Ну, разрушая города, уничтожая города под щебенку, это защита? Я не разбираюсь в этом вопросе, я не знаю. Это а ты подумай, это ты, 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 не, ты не тупой мальчик, ты очень это соображающий в отличие от многих россиян. Ну разрушая город, Спасибо. например, Бахмут, Авдеевку, Щебенку, это защита? Не знаю, наверное нет. Ну вы хотите сказать, что нет? Ну вот нет. А как Почему ты думаешь? А как я... ты думаешь, из двоих вариантов я тебе сейчас скажу два варианта, а ты скажешь, какой лучше был бы для России и для жителей Донбасса? если бы да. э, один вариант это вот эта война а второй вариант это объявить всем жителям украины в том числе и донбасса что россия дает э, паспорт любому украинцу кто хочет приехать жить учиться работать и так дальше какой-то сертификат там на дом на какое-то жилье и вы получаете гражданство и живете здесь не было бы проще вот скажи, какой вариант лучше был бы. Да, я не знаю. Не, ну честно вот... Но при, но при этом, ну при этом, при втором варианте люди бы не погибали бы, не разрушались бы города. Кто захотел Нет. бы, уехал бы на Россию. Нет, Нет смотрите. Я сказал вам э, термины о начала войны несколько. То, что Донбасс, люди на Донбассе страдают, я это знаю. И то, что им хуже во время... Так они страдают из-за того, что несколько... война это началась, а не из-за того, что Украина их как-то ущемляла, что им плохо было. Они страдают из-за того, что Нет. война идет. Мне кажется, если разбирать 24 февраля, что произошло, нужно разбирать и сильно до этого. Да, с 2014 года эти люди там страдают. С 2014 года. Хлопцы и девчата, чоловиты и жилочки, долучаемся до сбору. А канал можно назвать? Просто интересно. Треба допомагати. Что-что? МС Канал как называется? Называется, да. если. Вира канал называется. Как еще раз? Вера. Вера? Угу. Ну, я на будущее просто себе оставлю. Интересно. Ну, оставляй. Да. Оставляй. О, так, что еще раз? 14-й год, начало. А вот, кстати, а вот, ну, все началось. С ну, Крыма. Грубо говоря, взаимоотношения России и Украины. С Крыма. С э, аннексией Крыма. С Крыма, да. А вот, смотрите, вы признаете то, что ну, большинство людей в Крыме хотят в Россию? Я не знаю об этом. Ты знаешь об этом? Ну, мне кажется, да. Вот есть не, были Я митинги, сейчас, были митинги, протесты против вторжения России в Крыму. Были. Да. Украинцы выходили своими флагами. Них... Взрослые, молодые люди, крымские татары, украинцы и даже русские выходили и говорили: нам хорошо, в Украине мы хотим жить в Украине. Да, были, но большинство, mm. я что видел, ну типа... Ну я, я не было, знаю да. про большинство, мне до сих пор пишут люди с Крыма и говорят, что они ждут Украину. Больше ну, то, дохлые что, то, что и русские пишут Ну хорошо, нет, давайте вот будем исходить просто вот. Ну а как ты понял, что их больше? А, то, что... Как ты понял, что тех, кто хотят России, больше? Ощущение такое. Хорошо, со давай, давай, я с тобой соглашусь, давай я с тобой соглашусь. В Крыму э, огромное количество жило этничных русских. С России, которые приехали, давно там жили, либо переехали после, уже после развала Совка переехали туда. Я могу с тобой согласиться. Какое-то большинство, может, и хотело, и что дальше? Это дает им право отделить часть территории от территории? СНС, это им делим. дает право отделить территории? Да. Нет, конечно. Косово отделилось? Нет, это не дает им права отделить территорию. А Косово почему можно отделяться? Косово это отдельный вопрос, там совсем другая ситуация, это не про, это не про вопрос о Крыма. Там отдельная нация была, отдельный народ. Там, здесь, сербы, Который, там был, албанцы, там был там геноцид можешь... народа, там был геноцид народа. Это другая ситуация, это другой вопрос вообще. Это совсем другой вопрос. А вот есть еще такое мнение, то, что если бы Россия не мешала, то в Крыме началась гражданская война. Вы так не считаете? Нет, конечно. Но ведь до того, как Россия туда нашла, там же начались стычки, уже, протесты. У ну, типа, нас стычки и протесты не... были. Э, в Украине был Майдан, были антимайдановцы, пророссийские люди, проплоченные люди. В, в Донецке были люди, которых завозили автобусами из Ростовской области россиян. И э, вот эти стычки и провокации проводились в том числе э, с рук Кремля, с подачи Кремля. Алло. Он помазывает, он помазывает, он помазывает, он помазывает, он помазывает. Аллилуйя, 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 аллилуйя. тач! Oh, Добрый вечер, посмешка. Слава Украине. Дякую за 2000 гривень. Дякую, дякую, Евген. Ну, включись. Жалко, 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 шкода. Цикавый. 4 года шла война. Так це зовсім друга тема. Це Порівнювати з Кримом взагалі немає сенсу. Росіяни дуже люблять порівнювати з Косово. А потім ще люблять приплітати а Америка делала, она мне зля. А що Америка делала? В итоге Америка делала не то, що Росія, получается. Знов закривається рот у них. Але цікаво його послухати. Молодь, все-таки цікавиться.